Вот, друзья мои, мы с вами, милостью Божьей, вступили в рождественский пост. Прожили уже несколько дней, и 4 декабря по православному календарю большой праздник – введение во храм Пресвятой Богородицы. Это большой и радостный праздник. Как-то странно, да? Пост и радостный праздник. Почему он радостный, мы сейчас узнаем у отца Иоанна. Дорогие братья и сестры, Каждый год 4 декабря Святая Православная Церковь празднует введение в храм Пресвятой Богородицы. В церковном году мы знаем несколько праздников Богородичных. Это Благовещение, это Рождество Пресвятой Богородицы, Успение Пресвятой Богородицы, Покрова. Но именно на начале зимних месяцев, 4 декабря, Святая Православная Церковь празднует введение в храм Пресвятой Богородицы. Это праздник Богородицы и праздник храма. Потому что история праздника следующая. Святые праздные Кимианна долго не имели детей, и они молились, просили у Бога долгожданное дитя. И они обещали, что если у них родится ребенок, то они отдадут его потом на служение Богу. И вот когда родилась у них дочь, ее назвали Марией. И до трех лет она воспитывалась возле своих благочестивых родителей. Они воспитывали ее в страхе Божьем. И когда уже исполнилось ей три года, они исполняют э, свой обед, собирают своих родственников, друзей, э, таких же маленьких э, малышей, девочек. И в сопровождении всех гостей сопровождение этих детей со свечами, идут с Назарета, это город, который находится рядышком с Иерусалимом, идут в Иерусалимский храм. И когда они подошли к храму, этот храм находился на высоте, 15 ступенек, и когда ее поставили на первую ступень, она сама без поддержки других поднимается в храм. И на порой храма ее встречает первосвященник Захария со другими священниками, с церковными пениями. И первосвященник вводит Божью Матерь, этого маленького Бога руковицу вводит ее во святая святых. Святая святых – это то место, куда первосвященник только один раз в году имел право туда заходить. И вот он вводит туда Пресвятую Богородицу. Пресвятая Богородица осталась там, а родители вернулись домой. Она жила при храме, воспитывалась другими там благочестивыми девами. И занимаясь рукоделием, мы знаем, что Божья Матерь умела шить. Также она училась там письму, наукам. И, конечно же, большую часть времени она проводила молитве. Она там во святая святых молилась долго и так, что даже Архангел говорил и приносил ей пищу. Она даже забывала есть, вот, когда молилась. Дорогие братья и сестры, этот праздник, День в храм пристойного это праздник радостный и праздник храма, потому что очень важно также еще сказать, чтобы мы своих детей приводили в храм, чтобы приводя в храм, вручали их. Богу. И когда ребенок находится в храме, он будет находиться под благодатью Божией. И впоследствии, когда будут у него какие-то в жизни такие вот моменты сложные, этот ребенок обязательно будет поступать по Божьему, по заповедям Божьим, будет почитать своих родителей, будет благодарным своим родителям и будет найдет ответы на вопросы сложной нашей жизни. Что хочется сказать о храме? Что в храм мы приходим со своими скорбями, со своими болезнями, со своими бедами, с благодарностью Богу. В храме мы имеем возможность освящаться, обновляться, когда особенно мы исповедуемся, каемся, обновляемся, становимся чище, лучше. Потому что в храме восседает на престоле Божьем Бог. И храм считается частицей неба на земле. Вот когда приходишь в храм, то ли послужить, службу заказать, то ли поблагодарить Бога. И с храма выходишь с совсем другим человеком, и святая церковь учит нас, чтобы мы почаще приходили в храм. Особенно каждое воскресенье или же по праздничным дням. Отец Иоанн, старцы говорят, кому церковь не мать, тому Бог не отец. Христианин, конечно, свое устремление души и свои стопы обязан направлять в Церковь Божию, в Храм Божий, в Дом Божий. Но как часто, ссылаясь на занятость, суету, говорят, что «ну вот нет времени, я дома помолюсь», «ну нет времени зайти в Церковь», «ничего, я дома помолюсь». Домашняя молитва и церковная молитва. Есть ведь разница, Наверное, даже и говорить неуместно, да, о разнице. Ну, э, можно молиться и дома, и в дороге, когда человек идет. Вот. Но в храм, когда человек приходит, в храме совершается основном ну, соборная молитва. Во главе со священником вот, люди молятся. Даже бывает так, что один человек в храме молится, а другой не молится. Думает о чем-то другом. Но даже те молитвы э, человека который молится, восполняет молитвы других. И вот с рама, когда выходит, то всем вот так на душе хорошо и радостно. Вот. Также хочется сказать, что в храме невидимо присутствуют ангелы, святые водники Божии, изображенные на иконах, и особенно Божия Матерь. Божия Матерь в каждом храме есть иконы, особенно чудотворные иконы, такие как Казанская, Почаевская, Владимирская путеводительница Дегитрия Смоленская. И Божья Матерь как бы так молится перед престолом Божиим. Господи, Сыне Мои Божий, прими всякого человека, обращающегося и просящего Тебе о помощи. Пускай никто от Тебя не отойдет, тоже и не услышит. И действительно, такая молитва, она очень сильная. И часто только что мы молимся с искренней верой, потому что если веры нету, тогда сложно молиться. Когда у человека, как говорится, есть запасной вариант, а всегда надо молиться искренне, и тогда эта молитва будет услышана. И имея такую заступницу рода христианскую, как Божию Матерь, именно Матерь, потому что у каждого человека бывают такие жизненные обстоятельства, когда у него никого нет. Нет у него родителей, нет у него родственников, бывает так. И, но у него есть Божья Матерь, есть у нее заступница рода христианского. Она слышит каждую молитву. Но еще хочется сказать, почему Божья Матерь, вот именно ее святость, в чем она, заключается. В том, что она, вот видимо, что она с детства воспитывалась в с детства она воспитывалась в чтении Слова Божьего, в благочестии, в чистоте. Именно у нее было большое смирение. Вот. И такие качества добрые, они могут приобретаться только в храме. Потому что, заходя в храм, все нас располагает к благочестию, к святости. А это именно заключается и цель, и смысл жизни, чтобы становиться чище, становиться святее. вподобався святим угодникам Божим в подвигу, в особливо особенно вот в посту, чтобы мы з радістю встретили Рождество Христово, принесли Богу дари, а как те волхвы, коли принесли Богу дари, золото смирну и ладом, вот, чтобы мы теж Богу принесли нашу благочестивую жизнь. и наше сердце. Вот, благочестивое, такое доброе, святое сердце. Отец Иоанн, будьте добры, возвращаясь к празднику введения во храм Пресвятой Богородицы, вы рассказывали о том, что Богородицу совсем крошкой вели во храм, и родители оставили ее там. И возникает вопрос, святые праведные богоотцы Аким и Иоанна, так долго молились у чада, но когда чада родилось, они его отдают Богу. И как-то, если чисто по-человечески, то грустно, потому что хотелось бы, чтобы это чада возрастало рядом с родителями, радовало их, но они его отдают. Это очень такой важный вопрос и очень трогательный. Действительно, как так родители отдают своего ребенка? Ведь часто родители неправильно вот, воспитывают своих детей, думают, что главное ребенка как бы вот лелеять, оберегать. Но часто такой подход к воспитанию потом заканчивается тем, что, ну, говорят, ой, почему же меня там, видите ли, ребенок обозвал, или э, неблагодарный такой, вот. Но именно э, праведные имя отдают э, святую руковицу Марию, и мы видим, даже есть икона такая, трехлетствующая Божия Матерь, которая там воспитывалась при храме. И потом, когда уже ей исполнилось 14 лет, а по еврейским законам было так, что надо было обязательно, когда исполнится 14 лет, отдать э, девицу замуж, а Божья Матерь открыла э, тайну, что она хочет остаться, вот так как она не замужняя, то священники от Иерусалимского храма обручают ее святому старцу, праведному Иосифу. Ему было 84 года. Вот. Ну, сказать, что не надо жалеть детей, даже вот, например, ну, такие случаи, когда ребенок хочет уйти в монастырь или стать священником, или вот служить Богу при храме, вот трудиться, то не надо запрещать, потому что именно так будет правильно. Вот. И наоборот, благочестивые родители должны стремиться к тому, чтобы почаще водить ребенка в храм, причащать его почаще. Вот. И тогда будет результат, тогда будет польза. Что хочется сказать, что в храме мы получаем церковные таинства. Есть таинство, которые совершаются только в храме. Это таинство венчания, таинство священства. Вот. И я хочу сказать, что 13 лет назад, и в этот праздник наведения я удостоился. В Херутонии я стал священником. Поэтому этот праздник для меня особенно радостный, куда вот я тоже, можно сказать так, стал священником в этот праздник, и я благодарю Бога и Владыку нашего, что Он меня сподобил, этот праздник стать священником. Поэтому всех поздравляю с праздником. Желаю всегда жить с Богом, всегда ходить в Храм Божий. Всегда молиться Божьей Матери, Пресвятой Владычице нашей Богородице и Пресвятой Марии, чтобы она покрывала всякого человека своим честным фором от всякого зла. И хай Господь дарит всем доброго, здоровья и всех поздравляю с праздником.